Сколько? Я за всю жизнь не заработаю столько. Ну тогда будьте моей прислугой. За коров брать это легко. Какие коровы? Ладно, жду вас завтра по этому адресу у меня дома. Это чмо живет у тебя? Ха-ха-ха. Кого ты чмом назвала, а? И кто такие чмо? Чмо — это крутые люди. А, тогда я чмо. Кстати, почему ты так рано? Меня, кажется, повысили до служанки. И у кого же ты будешь служанкой? У Сильвестра Березовского. У олигарха Сильвестра Березовского? Ну я не знаю, кто такие олигархи. Ну, это очень богатые люди. Твою ж корову, у него что, 2 печки, огромное поле? Да, если ты сделаешь кое-что ему, то он даст тебе это. Говорите, что надо делать. Да, вот так надо одеваться в городе. Спасибо за совет. Подружайка, я дам тебе 20 штук яиц. Не надо, лучше быстрее беги на работу. Спасибо, подружанка. Привет, шалун. Я готова на все. Эй, что ты делаешь? Отдай мое поле. Привет, мать моего будущего дитя. Ребенка? Что?